Добрый день! В эфире программа «Акцент» на сайте Якутского информационного агентства. Тема нашего сегодняшнего диалога — это светофоры и дорожное движение. И в гостях у нас сегодня старший государственный инспектор отделения дорожной инспекции и контроля за организацией движения ГИБДД города Якутска Николай Жирков. Здравствуйте. Здравствуйте. И, собственно говоря, первый вопрос. Вот по вашей оценке, не является ли Якутск чересчур зарегулированным в плане чистоты светофоров на наших улицах? Думаю, что слишком много улиц города Якутска сильно отрегулированы светофорными объектами. Но это явилось следствием того, что наши водители ездят без взаимоуважения по дорогам улиц и улицам города Якутска. В связи с этим в проекте организации дорожного движения, когда начинались строить улицы, было рассмотрено обустройство светофорных объектов. То есть на перекрестках, на магистральных улицах с большой интенсивностью движения были оборудованы светофорные объекты. В связи с этим у нас сложилось такое впечатление, что в городе Якутске слишком много светофорных объектов. Ну, я не считаю, что это как-то влияет на режим движения транспортов и пешеходов. То есть это обеспечивает безопасность дорог для пешеходов, а также для водителей. Угу. То есть вы как регулятор считаете, что количество светофоров, оно в принципе не критично, да? Ну, не критично, да. Дело в том, что у нас город Якутск маленький город, а автомобилизация, да, степень автомобилизации, она большая. С каждым годом увеличивается число транспортных средств, а также водителей. Поэтому то количество светофорных объектов, которые сейчас на данный момент установлены в городе Якутск, она более чем достаточно. Угу. А вот если говорить о техническом состоянии светофоров в Якутске, то как бы вы его оценили? Ну, техническое состояние светофоров из года в год у нас происходит обновление светофоров. То есть по требованиям национальных стандартов изменяются размеры светофорных объектов. То есть и оформление светофорных объектов, допустим, в последнее время стали устанавливать светофоры на светодиодных лампочках, что обеспечивает видимость светофора издалека. То есть даже в яркие солнечные дни светофорные объекты видны. Угу. А вообще для нашего региона как-то их дорабатывают же, да, для минус 50 или как? Ну, это уже зависит от самого светофорного объекта. То есть не светофорного объекта, а прибора, который там установлен. Но бывает так, что прибор, конечно, он не вечный, так сказать. Он имеет свойство ломаться при каких-то температурных режимах. Но вообще вот зимой вот эти вот поломки, насколько они частые, вот, по вашему мнению? Ну, как помните, в 2014 году, в начале года, в январе, было очень много отключений электричества, то есть не электричества, а светофорных объектов. Угу. Но это, скорее всего, было связано с тем, что наблюдалась очень низкая температура в городе Якутске, до минус 55. Поэтому техника сломалась, так сказать. А вот часто ли вам приходится отправлять вот сотрудника регулировать дорожное движение вместо сломавшегося светофора? Вот насколько это частая практика? Ну, вот такое явление никто не считал, сколько раз выходят патрули ДПС на регулирование перекрестков, поэтому сказать однозначно нельзя. Но бывает так, что плановое отключение происходит по линии Якутскэнерго, и в это время получается, что светофорные объекты выходят из строя, так как они запитаны именно от сетей Якутскэнерго, то есть линии электропередач. А вот пожилые люди жалуются, да, что на некоторых перекрестках интервал, да, он слишком мал для того, чтобы перейти дорогу. Вот вы как-то вот отслеживаете вот подобные вещи? Подобные вещи отслеживаем в зависимости от поступивших жалоб. Допустим, в том году поступало 2-3 жалобы по улице Можайского, по-моему, помню. И мы увеличили интервал перехода для пешеходов до минимально, так сказать. Угу. Потому что если мы увеличим время для перехода дороги только для пешеходов, мы задержим транспорт.
То есть транспорт задерживаем, и в связи с этим у нас увеличивается заторовая ситуация. Светофоры вот со специальной кнопкой для вызова вот зеленого сигнала, вот насколько вот по-вашему оправдана установка вот таких конструкций в городе? Согласно требованиям ГОСТа 52-279 2004 года, с изменением от 28 февраля 2014 года, то есть с прошлого года, внесены изменения для работы светофорного объекта. То есть на четырехполосных движениях необходимо устанавливать светофоры с кнопочным регулированием. То есть это сделано для того, чтобы когда машин, то есть пешеходов мало, а транспортные средства двигались, то есть без затора. А когда вот человек подходит для перехода дороги, он нажимает на кнопочку, и цикл работы для транспорта, для зеленый свет для транспорта, он отрабатывает свой цикл, допустим, 30-40 секунд, ну иногда 50 секунд. Потом останавливается, и пешеходы переходят дорогу. То есть там не один человек будет уже за это время, там скопится 5-6 человек. И сделано для того, чтобы обеспечить безопасность для перехода пешеходами. Нас интересует, в частности, такая история. Вот конкретно вот у нас же как бы получается одна компания, да, в Якутске, которая занимается техобслуживанием светофоров. И вот как вот вы бы оценили, вот, так сказать, оперативность устранения неполадок с их стороны? Вот когда происходит поломка какого-то оборудования светофорного. То есть дать оценку, да? Да, ну, откровенно, если. Дать оценку можно, не знаю, но мы не уполномочены давать оценки, поэтому. Но я скажу так, когда вот выходит из строя светофор, а в рабочее время оперативная служба Якутдорстроя, они сейчас обслуживанием занимаются, они выходят, устраняют неполадки. Ну, если, допустим, там не вина линия электропередачи, то есть не Якутскэнерго, а сам светофорный объект вышел из строя, то они устраняют. А в выходные дни у них нету оперативной службы. Вот это самое плохо. Вот суббота-воскресенье у нас ремонтом светофоров почти никто не занимается. И в вечернее время. Ну, то есть вот также, там, по-моему, норматив 3 суток, да? Ну, 3 суток, да. ГОСТом предусмотрено, если там кабель или же сам объект сломался, ГОСТом предусмотрено устранение в течение 3 суток. Ну, как бы это... Поэтому мы не можем, так сказать, привлечь в течение этих 3 суток. Ну, то есть бывает так, что этот ГОСТ не соблюдается, да? Не, ну, соблюдается. 3 суток — это 3 суток. Допустим, в субботу вышел из строя, у них 3 суток есть. Это уже вторник, то есть воскресенье и понедельник. К понедельнику они уже запускают. Ну вот вопрос еще такой, собственно говоря, вот мигающий желтый, да, которые бывают ночью, вот насколько оправдан вот перевод светофоров вот в такой режим? Желтый мигающий режим, он прописан в ГОСТе, в требованиях ГОСТа 52-279. Там прописано, если интенсивность движения транспорта снижается до 50% от допустимой, то возможно, то есть допускается переключить на желтый мигающий режим. То есть транспорта нету, пешехода нету, зачем держать, то есть включать. Но есть один момент, когда увеличивается число ДТП на данном участке, ну, на данном светофорном объекте, то, анализируя это, госавтоинспекция включает, то есть направляет письма для включения вот этого светофорного объекта на круглосуточный режим работы. То есть исходя из аварийности. Ну, такое уже было, да, в нашем городе? Было, да. В 2013 году были переведены на круглосуточный режим работы светофорные объекты в центре города. Это у нас Орджоникидзе и проспект Ленина. Ну и вот эти ближайшие улицы. И вот эти вот светофоры... И вот недавно было переведено на круглосуточный режим работы перекресток улицы Строителей и Жирницкого. Вот насчет светофоров с звуковой индикацией, да, для людей с ограниченными возможностями, да, это планируется весь город ими как-то оборудовать, да, или только центральные улицы? Ну, вот эта программа действует до 2017 года, как я знаю.
доступная среда. И в рамках вот этой программы они установили, то есть с ИГХ установили 15 объектов, ну, запланировано. Сейчас вот постепенно устанавливают. Ну, не могу сказать, что весь город. Это там, где социальные объекты, для инвалидов, где ходят, часто пересекают, и где детские вот эти учреждения. То есть не по всему городу. Продолжение этой темы можно будет почитать в номере газеты «Якутия» за вторник, 28 июля. Я напоминаю, что в гостях у нас сегодня был старший государственный инспектор отделения Дорожной инспекции и контроля за организацией движения ГИБДД города Якутска Николай Жирков. Спасибо, что пришли. Спасибо. Это был «Акцент». До встречи. Спасибо.